Итак, приветствую. В этом видео мы научимся покупать криптовалюту через бот в Телеграме, который называется CryptoBot. Здесь есть несколько видов криптовалют. Это USDT, Toncoin, Bitcoin, Litecoin, Ethereum, Binance Coin, Tron и USD Coin. В общем, со всеми этими валютами можно работать. Можно покупать а, как просто менять между собой сами криптовалюту, да, также, соответственно, можно покупать, продавать через P2P. Что нам для этого нужно сделать? Да? Давайте сейчас изучим P2P. Заходим в P2P через меню. Меню открывается вот здесь. Да, зашли в P2P, открыли. Скорее всего, первоначально нужно будет сделать какие-то настройки, когда вы регистрируетесь в боте, там выбрать язык, основную валюту, которой будете работать, ну, там рубли или вашу какую-то местную валюту. Вот. Зашли в меню, да, то зашли мы с вами в P2P. И здесь у нас есть две кнопки «Купить», соответственно, и «Продать». Есть два варианта покупки и есть два варианта продажи. Можно купить сразу у тех людей, которые продают, так скажем, на бирже криптовалюту. Либо выставить свой ордер по той цене, по которой вы готовы купить. Соответственно, когда вы выставляете свой ордер на покупку криптовалюты, естественно, будет у вас, как бы для вас это выгодней намного. Ну, не то, что намного, да, там, на несколько рублей. Если вам нужно срочно что-то купить, да, соответственно, просто нажимаем «Купить», выбираем криптовалюту, которая нам нужна, ну, например, USDT, либо Toncoin и так далее, да, то есть любую криптовалюту выбираем. Рекомендую выбирать те криптовалюты, где больше всего конкуренции, да, то есть больше всего сделок. Объясню почему. Потому что их будет проще, во-первых, здесь цена адекватная, да, и эти криптовалюты ну, можно в дальнейшем более выгодно поменять, например, там, на тот же самый Toncoin, либо Bitcoin там, и так далее. Да, выведя там куда-то на биржу, либо на децентрализованные какие-то кошельки ваши. Вот, давайте купим USDT. Нажимаем вот так вот «Купить USDT». Выбираем ваш банк, через который будет покупаться USDT. Ну, например, Альфа-банк у меня. Выбираем, соответственно, покупателя, точнее продавца. Мы видим, вот вверху у нас есть один продавец, он на 1000 рублей, например, продает, да. А ниже есть второй продавец, который продает от 6000 до 10,98 тысяч рублей. То есть на эту сумму вы можете купить у него USDT. Другой там от 3000 до 3888 там, и так далее. Да? То есть здесь вы видите, как говорится, в каком диапазоне вы можете покупать криптовалюту от 100 до 5000 рублей. Допустим, если у вас есть там 100 рублей, то вы можете купить у этого человека и на 100 рублей долларов. Вот, давайте совершим покупку. Сейчас расскажу о некоторых нюансах. Выберем вот этого первого человека. На что стоит обращать внимание? Во-первых, это количество сделок. Здесь у него 205 сделок. Соответственно, здесь вы видите также процент исполненных сделок 92,19. Это, ну, так скажем, хороший процент, да, но небольшой. Лучше всего брать там 98, 99, 100% исполненных сделок. Понятно, что не у всех так будет, но тем не менее на это тоже стоит обращать внимание. Дальше. Допустимый объем мы здесь видим, да, лимиты от 900 рублей. Ну и давайте мы, соответственно, купим USDT. Мы видим, что отзывов здесь 125, то есть 125 человек довольны, так скажем, этой сделкой. Условия сделки в комментарии, номер сделки, Озон, банк и так далее не принимают. То есть обязательно читайте условия сделки, когда будете делать перевод. То есть, когда мы с вами сейчас покупаем криптовалюту, я нажимаю вот «Купить USDT». Соответственно, я указываю количество, какое, да, ну, например, указываю либо в рублях, могу указать, да, у меня там есть, допустим, 1000 рублей, либо указываю максимум. Максимум я могу купить 10 долларов 97 центов у этого человека. Вот мы видим, да, это минимум и максимум. Ну, можем заказать максимум на 1000 рублей как раз, да, то есть мне нужно будет ему перевести 1000 рублей и указать, соответственно, номер сделки. Давайте сейчас создадим сделку. Вот. Здесь нам, что мы делаем? Ожидаем, пока продавец USDT не подтвердит, что он готов принять деньги. Как только он подтвердит, у нас появятся данные его карты
либо номера телефона, куда нам нужно перевести. Вот, смотрите, продавец принял сделку. Здесь мы видим вот этот вот ордер, сделка номер такая-то, такая-то. Нам нужно будет этот номер, в комментарии номер сделки. Вот, то есть нам нужно будет указать этот номер сделки в комментарии, когда мы будем отправлять платеж. Нажимаем сейчас «Просмотреть сделку». И, соответственно, нам выходят реквизиты здесь, да. То есть мы видим, сколько мы покупаем, сколько платим. Платить нужно до копейки, да. И, соответственно, способ оплаты у нас Альфа-банк. И вот мне реквизиты, да. То есть я сейчас высылаю на эти реквизиты со своего Альфа-банка сумму 1000 рублей. Соответственно, в комментарии я указываю номер сделки. Вот этот вот D48 17 066. Так, по номеру карты. Ну, естественно, вы не видите сейчас, как я это делаю со своей карты, но сейчас я вышлю деньги и мы продолжим. 15, 23. Так, деньги я отправил. Но, к сожалению, у меня почему-то в Альфа-банке не было, где указать можно было комментарий. Поэтому пишем сообщение. Ну, вот человек меня уже сразу одобрил. Вот, в принципе, все. Дальше что мы делаем? Мы можем оставить отзыв. Вы видите, у меня 68 отзывов. То есть я здесь уже много сделок сделал. Вот поэтому также оставляем человеку отзыв. Нажимаем отзыв и вот так вот ставим. Все. Сделка у нас завершена. В следующем видео покажу, как создавать свою сделку для того, чтобы покупать, чтобы у вас, так скажем, покупали, вам переводили USDT, а вы переводили уже доллары по более выгодному курсу.